Да, туча. Привет. Вы такой стильный, красивый. Я ну, чисто. Я же надеюсь, вы не подкатываете ко мне. По-любому нет. Ну, слава Я Богу. же, слава. типа... А, тут бывает, да, я, если честно, я просто здесь два дня, я съел немножко здесь. Ну, ко мне еще не подкатывали, слава богу. Ну, никто ж не застрахован, правильно? Ну, вы, наверное, думаю, блин, у женщин спросом есть. Спросом есть. Спросом, спросом есть, да, спросом есть. Ну, нормально, а что? Ничего, откуда вы? Я с Беларуси. А, да, у меня написано просто Россия, я думал, земляки, значит. А, ну, ну, блядь, наверное. Понял. Как там а батька? Отсутствие. Как там батька? Б... Подождите, Вы я не сейчас не правильно не... скажу. Как там батька? Батька. Вот. Я правильно сказал? А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу, карту привез они бы атаковали наши войска Беларуси и России, которые были на учениях, поэтому не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста. Хорошо, что начали. Биологическое оружие, самые большие электростанции атомные и все это было готово взорваться. Батя нормально рулит. О, Батя нормально да? рулит. Ну а что ему делать? Ну там страны-то в России, а он там. Да Я ладно, у вас понять. большая страна, не, не надо преуменьшать. И население у вас около 10 миллионов, ну что ты. 7 миллионов? Да, 10. По европейским меркам это не маленькая страна. 9, Ну 9, 10, а, 10 это... А, все, перепутал, да, все. Порядка 10 миллионов по европейским меркам это совсем не маленькая страна, не надо преуменьшать. Да нормально, а что, ну а что там... А Беларусь, что? Беларусь это красивая, к нам в гости. Да куда, мне сейчас нельзя никуда. Я из Белгорода. В армии служу. Потихонечку из-под полы самогончик попиваю, самогончик. А на а, спиртончик гонит нет. самогончик. Вискарик а попиваю. Вот. По-богатому, по-богатому. Не 700 рублей стоит. Ну, да, не не знаю, как Я вас предпочитаю было. домашние, так сказать, выгонки э, слезам младенца русскоговорящего практически. Вы же хороший человек, да? Я часть той силы, что вечно хочет зла и вечно совершает благо. Ну, это же сразу видно. Ну, конечно, видно. Ну, зачем ваши сомнения какие-то возникают? Mm -hmm. Ну, бывает. Ладно. Давайте выпьем. Может, выпьем? Я уже выпил. Под руку прямо. Прямо под руку. Нехороший человек, редиска. Эх, редиска, нехороший человек. Знаете, кого вы, у меня хотите напо... сказать... вы хотите сказать, что я плохой человек? <свят> это не я, это э, Евгений Леонов, помните такого? Я, конечно, помню этот фильм. Вот, знаете, э, возникла у меня ассоциация. Вы похожи на певца, погиб он, к сожалению, Круг звали. <свят> <свят> ну, ну, все его знают. Миша, <свят> Миша Круг. <свят> Круг. чё Конечно. Да. А, а, я, а, я типа такой просто морды. <laughs> да ну нет, вы действительно на него похожи. Да нет. А может, не, не знаю. Давайте я выпью сейчас. Нельзя так вискарь пить, ну что вы. Даже издевательство над напитком. А я со стороны пью. А, -а, а, вискарь. с прошлого? Уже, понимаете, с колой уже все. Кошмар. Откуда же у вас столько здоровья это белорус? Сколько же вам годков-то? нет 40 уже будет. А, тогда, тогда понимаю. Нормально, нормально. Все пока разбираюсь в этой жизни. Пока а еще ловлю момент. А чем занимаетесь? Фаршик. Фаршик? Нет, сварщик. Ну, варю. А сварщик? сварщик. Да, извините, да это... Да. Так вам да, же это нужно хорошее это... зрение, чтобы там. Нет, зрение у меня нормально. Так а вискарь нормально. плохо на зрение влияет, денег не видно. Что то запутался сейчас? <laughs> Я. А, Я почему? говорю, вискарь плохо влияет на зрение, денег не видно из-за него. А, то, что они уходят. Ой, сварщик, тяжело с тобой. Ладно, давай, сварщик, говори дальше. Тугой сварщик, капец, тугой. Вообще буду у нас час, якщо живи, буду. Ассаламу алейкум, привет. Алейкум ассалам. Здравствуйте. Вы врать, что Я ж пожелал Я... даже мир дому вашему. Спасибо большое. Вы откуда? С Кыргызстана. Вы к... откуда? Я из России, э, город Белгород. Город Белгород. Э, мы из Кыргызстана, получается, в город Бишкек. Ага, понимаю. Далековато, далековато. Я на границе с Украиной, дети мои живут. Да, -а -а, все, все. А вы чем занимаетесь в жизни? Военные, военные. Военные? Выглядите как бизнесмен. Я военный бизнесмен, пускай будет так. Почему бы и нет? Закупаю души наших русских людей и отправляю их за Родину и Царя и Батюшку, так сказать, в Бат. Уважаю таких. Конечно, души Молодцы. дешевые, приходится много закупать. Да. Оптом. А вы этот, какой у вас совет для молодежи? Не ездите в Россию, мальчики. Здесь смерть, грязь, злость, подлость, предательство. Да, там, по-любому, там желания нету туда ехать. И не едьте. И здесь, такие, как я, агитируют вас идти умирать за интересы царя батюшки. Не едьте. Поднимайте свою страну, любите ее, знайте свой язык, знайте свою историю, знайте свою культуру, любите девочек. Ну просто некоторые вот некоторым же деньги нужно. Зарабатывайте Это, деньги мозгом. Мозгом зарабатывайте деньги, учитесь. Да, правильно говорю. да, я зарабатываю мозгом, но просто для некоторых говорю, да? Ну Ну, некоторых нет мозга, а у вас значит есть. Все, спасибо. Давай, давай. Ладно. Короткий урок для киргиза